Всем здорово, народ, с вами я, Сильвестр. Сорян, что я так долго пропадал. Вот так вот. Были на это обстоятельства. И как вы поняли уже по названию этого видеоролика, у нас будет обзор на .io V2. Вот так вот он выглядит сбоку, спереди. Вот такой вот у него, кстати, экранчик. Сразу вы увидите дрипочка. Но это же не родная. Вот и верно, что правильно. Дрипка не родная, а Спасито 2. Какие там вообще были дрипки? Вот на этой фоточке, вот тут вот, вы можете увидеть, какие дрипочки там идут стоковые. И потом вот сейчас на этой фоточке вы увидите, какая была здесь дрипочка до этого, кастомка. Так-то вот так вот. Что могу вообще на нем сказать? .io выглядит вот так вот, красненький, прикольненький. Опа, а что это мы видим? Коцки, вся задняя и передняя тоже, крышки треснутые. Это дефолт для них. Хотя крышки можно купить, но цена ебейшая за них. За одну вот такую вот крышечку от Дота вы отдадите 2К. Но есть же кастомные крышечки, за комплект кастомных, то есть 2 штучки, вы можете отдать в общей сумме 2000. Но это, блять, Карл, но это же дорого, пиздец как. Я скажу, да, саму цену Дота вы знаете, а она составляет 8К. Жалко, у меня нету КП, чтобы показать и узнать, что у нас вообще в комплекте. Но так-то вот так вот. Экранчик тут вот такой вот, подсветочка желтая. Что мы сразу видим? Заряд АКБшки, сколько здесь ватт, сколько мы попарили, сколько сопротивлений и сколько в общем тяжечек. Что я могу сказать вообще про этот под? Вкусопередача кайфовая. Испаки дорогие, блять, это пиздец. За один испаритель мы можем отдать от 400 рублей, что очень дорого. Когда в основном подики сравнивать будем и с той же самой мантой, когда за один ее испак мы можем отдать 250 рублей. Но, что могу сказать? Это же дефолт. Америкосы же делали. Блядь, как могу вообще сказать? Этот дот в мире подиков как iPhone, блядь, в наше время. Стоит дохуя, аксессы тоже стоят дохуя. Чисто его берут для уебонов. И я его тоже взял для уебонов. Но, блядь, не ожидал, что все у него крышки будут треснутые. И пиздец как треснутые. Давайте вот снимем одну крышечку, и что мы можем тут увидеть? Мы можем увидеть кастомную АКБшку, просто, как кастомную, просто с старой АКБшки взяли, сняли оплетку и поставили вот такую вот. Прикольную, очень, я бы сказал, даже солидную. Но она не подходит сюда бы какую-нибудь красненькую въебать. Ну, ладно, фиг с ним. Также у кнопки есть подсветка, всего тут 3 режима у нее подсветки. Красный, синий и зеленый. Что они обозначают? Красный — то, что наш подик севший, синий — то, что половина зарядки, и зеленый — то, что full заряд. Также здесь вот тут сбоку переключатели ватт. Что могу сказать? Так-то заебись, а так-то и нет. Потому что здесь есть такая ебень, то, что надо взять, снять крышку, потом поменять, сколько ватт поставить, потом взять, поставить ее обратно, попыхать и обратно, если решили поменять ватты, опять достать, поменять, и так далее. Что могу сказать? Заебись то, что с другой стороны здесь карик. Вот так вот он, кстати, выполнен. И как мы сразу видим, жижа здесь, да, хуя. Сыт он хуже, чем чарики. Хуй знает, почему так. Что я могу сказать? Когда мы достаем картридж, то сразу мы видим, здесь есть съемная база, да при этом
Вот так вот сам выглядит картридж. Ну, скажу, что солидненькая. Испаритель тоже солидненький, в таком золотистом расцветке. Ну и так нормально. Картридж здесь на 3 мл, что на данный момент для всех подиков это нормальный дефолт. Бля, ну как же он сытся, я с этого фигею. На самом деле, дот это такая дорогущее удовольствие для людей. Но течет как не в себя. И стоит дохуя. А так, вкус передачи заебись. Испарители держатся долго. Прикольно то, что можно это тут кастомизировать как ты хочешь. Но, блин, она сама по себе дорогая. И свою сумму 8К она вообще не стоит. Ладно, это я по дешману урвал на БУ рынке. Но, блядь, если бы я знал, я бы лучше не брал. Потому что это большая трата денег. Но штучка прикольная. Также, что забыл, Type-C зарядка у него и зарядка происходит тут снизу, что очень прикольно. Ну, типа девайс прикольный, но, блядь, если вы его берете, то, блядь, его брать чисто на постоянку, потому что, хотя даже не советовал бы его брать на постоянку, чисто потому что это сам по себе дорогой не под, а бокс мод. И вдобавок он просто не стоит этих денег. Он течет как не в себя. После этого надо за ним каждый раз ухаживать. И плюс у вас треснут те же самые крышечки. Все. Цена на него падает. Вам придется покупать либо другие крышечки, но они стоят дохуя. Также, если вы поломаете его, ну, как сказать, поломаете, к примеру, у вас с кариком произойдут проблемы, то и карик тоже будет стоить дохуя. А дохуя это косарь рублей за один чертов карик. На самом деле легче, блядь, ту же самую манту, либо манту плюс купить и гонять с ней. Даже манта плюс тоже сама по себе не имба, но прикольный бокс-мод. Но та же самая манточка будет, блядь, гораздо лучше. Ну, если вам манта не нравится, то либо Pasito 2, Knight 80. Вот такие вот многоватные поды. Бокс-моды даже. А так, ну, не знаю. Чисто ее берут, это дот для выебонов. Я чисто взял на обзор. Так что вот так вот, блядь. А с вами был я, Сильвестр. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Кстати, не забывайте заходить в мой ТГ-канал. Ссылочка будет в описании. Так что всем удачи и пока.